звучит наш ДНК в торговом центре столицы караоке баттл среди самой креативной молодежи. Кстати, тут участники буквально все, ведь подпевать можно с помощью вот этих слов на телевизоре. Это патриотический караоке-баттл. Во-первых, команды, которые представляют сегодня районы города Минска, это команды с различных организаций, предприятий. Наша главная задача – это объединить нашу творческую молодежь. И через именно творчество молодежь сплочается, молодежь обменивается опытом. И самое главное, они представляют свой творческий потенциал, на что способны. Сегодня участвуете в батле. Вот чего ждете? Какой битвы? На самом деле очень жарко, потому что мы все готовились, мы очень переживали, и хочется получить такие добрые, настоящие эмоции от песен, от участников других. Хочется посоревноваться, мы верим в свои силы, поэтому ждем с нетерпением начала. А вот как проходит подготовка? Это же баттл, импровизация. Это импровизация, но все равно команда, она должна быть командой. И мы в первую очередь пытались спеться вместе, пытались понять, у кого какой голос, кто на что способен. Я вижу, на вас уже люди так посматривают, узнали, думаете, вас? Я думаю, вероятно, что да, потому что сегодня здесь присутствует молодежь города Минска. Молодежь – это непосредственно наша целевая аудитория, поэтому сегодня наше появление здесь точно в точку. А вы с командой? Мы, да, сегодня с командой. Мы вчера узнали об этом караоке-баттле, и мы такие, а что там будет? И нам говорят, а что, вы хотите поучаствовать? И мы говорим, ну, конечно, а как же караоке-баттл без блогеров? Потому что где, как ни на караоке-баттле, показывать, как блогеры поют вживую. Я смотрю, вы подготовились на все 100. Да. Вы у нас группа поддержки, правильно понимаю? Да. Кого мы поддерживаем? Вот расскажите. Колледж, торговля и коммерция. Как готовились? Помогали как-то в подготовке, может быть? Конечно, мы больше всего за них болеть сегодня будем, подготовили плакат, они готовились, разучивали там, подготовились хорошо. Какие-то кричалки подготовили? Столичная торговля вперед и колледж торговли и коммерции, конечно же. Как вам вот идея такого мероприятия? Нам очень нравится, оно привлекает молодежь. Ну, очень круто сделано на самом деле. Я вижу, что вы сегодня основательно подготовились к мероприятию. Ну-ка, покажите мне свои плакатики. Так, так. Отлично, а кого это мы поддерживаем с вами? Полностью. Команда полностью. Ага, то есть вы у нас Октябрьский район, да? Прекрасно. Это мой район, мне все нравится, я точно буду болеть вместе с вами. Плюс у вас такая подготовка невероятная. Может, какими-то кричалками будете подбадривать свою команду? Победы это полностью. Это наша кричалка. Ваша кричалка. Замечательно. Как вот думаете, какой район может составить конкуренцию или ваши вне конкуренции? Конечно, мы могли сказать, что наш район вне конкуренции, но все-таки мне кажется, что это будет равная борьба, и каждый район достоин победы. Но будем болеть за наш. Караоке-баттл состоял из 2 раундов. В первом участники исполнили песни, связанные с качествами, которые издревле отличают белорусов. Во втором же погрузили нас в мир главных слов, которые близки и дороги каждому из нас. Караоке-баттл Код ДНК – это не просто соревнование, это замечательная возможность очередной раз убедиться, какая у нас богатая культура и история, и какие же у нас живут талантливые люди. Ульяна Ярмоленко, Диана Глебович, агентство Минск Новости.